Дети не знают, что происходит глубокой ночью, куда летишь вместе с городом под разрывы оставшихся связей со скоростью темени, относительно которой все прочее измеряется по ту сторону человеческой фантазии. Видишь то, что раньше было неверено, когда зажмуривался в надежде подсмотреть, что происходит в момент ее наступления, как из жизни пытаются подглядывать в смерть. А теперь вот закрыть бы глаза, чтобы миновало это зрелище опрокинутых в безмолвие мыслей, где собственное одинокое начало пребывает заглушенное до пианиссимо, где это непридуманное никем колыбельное для ума, который давно все уже понял, кто бы так сумел нашептать «невелено», чтобы уснуть, лишившись собственной воли, как укрыться под то спасительное одеяло, под которым никаких разногласий с душою, и превратиться в прежнее, малое, просто и радостно вливающееся в большое.